машина Bosch Max 5 Speed Edition. Клиент обратился, не сливает воду. Разбита крыльчатка. Начинаем ремонт. Все, насос работает. Как видим, разбита крыльчатка. Так, набрали воды. Теперь сливаем. Все сливается. Клиент доволен? Все, да? Клиент доволен? Ну, наверное, довольно. Клиент доволен. Да, конечно, что. Я ж не ставлю, просто проверяю, чтобы нигде не... Это ж насос.